когда играете, такое анемичное лицо и как будто вот ничего не выражает. Как будто вас нет с нами, а слушаешь и плачешь. Да нет, хотите, можем отказаться, но там реальные деньги. Да мне плевать на эти деньги. А такой, как ты, им как раз и нужен. Потому что тихий, кроме музыки, ничего не надо. А хочешь, научи быть сильным от всех. Между прочим, я раньше никого не учила. Только тебя, как несчастного. Понял меня? В Швейцарии друзей нет. Сюда на лето забрала. Та же история. А с тобой сошлась почему-то. Прекрати улыбаться, как идиот. Ты же не идиот! Тебе сколько лет? Мне 25. Я зуб мудрости! Да почему на смс-ки не отвечал? Я сейчас пойду вместе с ними и проконтролирую, чтобы никаких эксцессов. Ты не рад? Рад, рад, конечно. А дома знают? Где этот цапляжуй? Если хоть волос моей дочери упадет. Я вам с девочкой в таком состоянии не позволю общаться. Чтобы духа вашего бессмысленного здесь больше никогда не было. Вот так ситуация. Ты ничего не понял. Я люблю Лёшу больше, чем тебя. Вот теперь у тебя есть тайна.